я DIY. И в этом видео сегодня мы будем делать с вами вот этот камин. Это видео будет в основном состоять из фотографий с пояснениями, так как снимать у меня не было... Так как много снимать возможности у меня не было. Ну, не будем долго затягивать, давайте начинать. Для начала нам нужно сделать переднюю П-образную деталь. Практически все детали нашего камина будут состоять из двух слоев. Все размеры деталей будут указаны на фото. Все детали я буду склеивать при помощи горячего клея, а края наших деталей я буду обклеивать простым малярным скотчем. Каждый из таких блоков я делала из двух пачек детского питания, скрепив их между собой простым малярным скотчем. К основной детали я приклеивала их при помощи горячего клея. Также на этом этапе мы вырезаем внутренние и внешние боковые детали. Внутренние детали должны быть чуть выше, чем 75 сантиметров. Теперь точно таким же образом мы вырезаем и приклеиваем дно нашего камина. И вот таким образом у нас на данный момент выглядит основа нашего камина. Для декора я решила использовать пенопластовый потолочный плинтус, который мы обрезаем на 45 градусов и приклеиваем к верхней части камина с трех сторон. Теперь нам нужно приклеить верхнюю часть нашего камина. Его я вырезала уже постфактум, с учетом ширины плинтуса. С задней крышкой камина я заморачиваться не стала совершенно, просто разобрала коробку и обрезала по высоте и приклеила на горячий клей. Теперь пришло время исправлять все наши косяки и недочеты. В основном это, конечно, не очень хорошо и не очень красиво склеенные стыки наших деталей угловые. Для этого из простой крафтовой бумаги я нарезала полосочки шириной где-то около 2 см и при помощи простого клея ПВА закрываю ими все некрасивые стыки и неаккуратные какие-то проклеенные места. Теперь я навырезала кучу кирпичиков картонных шириной примерно 6,5-7 см, длиной где-то 17,5 см. Всегда я их делала немножечко разными, закругляла края. Этими кирпичиками мы будем обклеивать наш камин. И как в итоге получилось, вы можете видеть на видео. Пришло время красить наш камин. Красить я его буду белой краской для обоев всех типов, стен и потолков. Сейчас на видео вы можете увидеть, что некоторые стыки бумаги очень-очень некрасиво выглядят под краской. Поэтому я решила исправить это при помощи простой ваты, вот таким вот образом. Я знаю, что в такой технике делают игрушки из ваты, только промазывают вату клеем ПВА. Я вот решила таким образом при помощи ваты заделать всякие некрасивые места. В том числе я заделала таким образом и различные вот стыки, боковые места наших кирпичиков, там где видна гофра. Мне очень понравилось, какой получается эффект. Такой как будто уже поживший камин, немножечко такие, как будто мазки штукатурки какой-то. Очень интересно, по-моему, получилось и более реалистично. Красила я наш камин в 2 слоя. Со вторым слоем я добавляла еще побольше ваты в местах стыков наших кирпичиков, чтобы выглядело так, как будто это просто штукатурка вот, или цемент, заполнявший места между кирпичиками. И вот такая красотень у нас получилась. Я очень довольна результатом, мне он безумно нравится. Мне кажется, это будет самое главное место в доме на Новый год.
лайк, подписывайтесь на мой канал и обязательно нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить выход нового видео. Всем пока!